Ну Йоанна такая покажи. Добрый. Доброго дня. Доброго дня. спасибо. Она уже переживала и плакала. Я смотрю в камеру. Глаза не сильно. Они у меня и так большие. Я благодарна то, что привезли генератор, подключили ребенка, потому что Такую ситуацию нам помогли, чтобы ребенок смог дышать. Спасибо вам за то, что вы нам помогли. Я очень сильно прижала, поскольку не могу дышать без аппарата. Опор... Могу чуть-чуть, но, но это все. Не считается. Поэтому, когда я отключают свет, я очень сильно боюсь. Вы быстро приехали и помогли вам. Спасибо. На пульт зв'язку ДПРЧ поступило повідомлення про те, що на вулиці Радищева, 4 знаходиться хвора дитина, яка підключена до апарату штучної вентиляції легень. На даній вулиці було відключено світло, так що потрібно було якнайшвидше підключити даний апарат до генератора артономного генератора режиму. Було направлення перше відділення дпрч 1 прибувши на місце. Мы установили генератор и подключили данный аппарат к генератору для того, чтобы обеспечить беспрепятственную подачу электроэнергии.